Вибори до українського парламенту у 47-му окрузі розпочалися із інциденту. Замість стандартної цифри 100% мається на увазі кількість відчинених дільниць. До центральних змі потрапила цифра у 86% станом на 8 годину ранку. Цю невідповідність реаліям по обіді спростувала голова ОВК. До пів на дев'яту відчинились усі дільниці 47-го виборчого округу. Ця Інформація йде по центральному телевіденню і в інтернеті везде. Це не відповідає дійсності. Вот обратите, знаете, я по результатам у нас открыло 100% избирательных участков. Что до перебегу подей, то настолько спокойных у плане відвідуваності выборов не было уже давно. Люди идут, но идут в основном преклонный возраст, пенсионеры, молодежи мы не замечаем. Явка очень низкая. В основном пенсионеры, молодежь. Как бы и пенсионеры, молодежь. Вот смешано в том, молодежь да. Молодежь, да. Молодежь здесь была. Явка очень низкая по сравнению с прошлыми выборами очень низкая. Большее количество избирателей – это пожилые люди, молодежи – единицы среднего возраста, ну, чуть-чуть больше, но такой низкой явки, я не помню, я третьи выборы на этом избирательном участке, очень мало людей сейчас. Ну, связано это, скорее всего, с тем, что и холодно, и многие уехали, когда наши работники разносили пригласительные, говорят, многие дома брошены, многие люди выехали, скажем, поселок Маньки, который относится к нашему участку, из 450 людей, которые жили там, на этом поселке, осталось 45 человек. Вот это нам квартальный поселка сказала. То есть, и опять же, и вряд ли из этих 45 даже 50% приедут на выборы, потому что остались очень пожилые люди. Вы до какого времени будете работать? До 8 часов вечера. Очень много заброшенных, которые мы вернули назад, это люди, которые уехали в Россию и не вернулись, или разрушенные дома, они снимают квартиры в ближайшие города, то есть они здесь голосовать не будут по сравнению с президентскими, конечно, немножко активность упала. Ну а так, в принципе, это связано с тем, что война, очень много людей, НСП, которые не могут выехать. Только сейчас дали машину для того, чтобы поехал. Значит, многие не успели зарегистрироваться, старики, так как больные. Нужно было, кроме заявления, еще справочку предоставить от доктора. А поэтому некому было ходить, и так вот это все осталось без изменений у них. Вони не голосують більшою мірою на дільницях 47-го округу можна було зустріти людей поважного віку. Молодь за кількома виключеннями свої голоси не використала. прийшли сьогодні проявити свою гражданську позицію. Чому? Чесно зову не знаю, хто за кого голосувати. Я даже не знаю. Я їх взагалі не знаю. Чесно со ні, чесно не знаю. Ну ви зараз ознакоміть, да, і сделайте спробу. Ну, вибори. У мене вибору немає, якщо чесно. У нас голосувати не, не за кого голосувати. Если честно, я хотел написать нет, нет, нет везде. Вот и за этого пришел. Я ни за кого не голосую, но я пришел написать везде не нет. Голосовать. Такого Німа количества кандидатів, кандидатів, ви не нема можете? може кандидата, нема кандидату. Натомість пенсіонери у своєму виборі впевнені, голоси віддали за мир. Хто та як буде цей мир будувати, звичайно, не розповідають. Головне кажуть, аби депутати та партії виконали хоча б частину з обіцяного. Тоді за мирним небом діло не стане. Просто хочемо, щоб було мирно, спокійно, щоб люди жили хорошо. что от сегодняшнего вашего выбора это все как бы приблизится к цели? Хочется, чтобы детям жилось хорошо, чтобы зарплата была, чтобы быть бы зарплаты. Трудно, сейчас тоже трудно, хоть бы война быстрее остановилась. Вы желаете всей, всей стране мира, да? Всей стране мира, чтобы все единая страна была у нас. Не надо нам отделяться никуда. Зачем это все? Жили спокойно мирно жили, трудились на своей земле и на тобі. Для чего? Кому оно нужно? Это а непонятно. Пришел на выборы, допекли. Ну, сказать особо нечего, что проголосовал за тех, что воюют. Ну, вы верите, что изменится после этих выборов ситуация в стране, в жизни украинцев? Да, Изменит, Ну, может, не после выборов, но изменим. Уже назад не будет. Я вообще не голосовал я уже забыл, как это делается, когда-то давно был. Ну а так вот пришлось. Хотим жить в мире и жить достойно. Вот это нас привело. И чтоб не было вот тут вооруженных, вот тут вот. Вот этого мы не хотим. Мы хотим мирно, как раньше голосовали, приходили музыка нормально, еще, музыка играла, я. вот все, буфеты были. Вот это мы хотим. Не відрізняється точка зору і у виборців з районів Миколаївка чи Святогірська. Різниця є лише в умовах, створених для дільничних комісій. В районі комфортніше, у Слов'янську погірше. Під час канікул шкільні приміщення холодні. Не у всіх приміщеннях вистачає світла, подекуди не вистачає столів. Представники екзитполу вимушені мерзнути на вулиці. Усітуація виставкнулісний на цьому збирательному час. Ну ситуація така була. В початку було все хорошо. Я принесла розрічнительне письмо. У мене бичик вісіт. Ми занимаемся соцопросом из вот, социальной службы. В общем, занимаемся и проверяем правильность выборов, как проходят выборы у нас именно по вот этому вот участку. Проблем никаких не было. Я полдня, ну, до 11 часов сидела, ну, сидела, да, там нельзя находиться, но было очень холодно, поэтому, как, погреться, я там сидела, но ну, опрос проводила вот здесь на улице. Ну, после 11 почему-то мне сказали, чтобы я даже просто не заходила туда. И все. Иначе вызовут милицию. Вот так вот сказали. Но уже решали вопрос о том, что, ну, пусть девочка хоть все-таки мороз, как никак, опрос будет проводить здесь, а будет просто заходить туда, греться. На что они сказали? Нет, не имеют права даже находиться. Даже избиратели, которые приходят голосовать, они определенное время только у нас могут находиться. После этого они должны выходить. И все. Ну, сейчас, как вы, так и не заходите. Не Только что подходил ко мне какой-то депутат, я уже не помню ну, как-то его фамилия, там я даже не разглядела. Он сказал, если вы зайдете и будете создавать конфликтную ситуацию, мы вызовем милицию. Я говорю, можно, я пакет заберу, с вами зайду, иначе говорю, я боюсь милиции. Он говорит, ну пошлите, я вместе с ним зашла. Вот. И забрала пакет. У меня еще там сумка, правда, осталась, но уже думала, ладно, потом. И вы до восьми вечера будете до стоять? До шести, до Да, буду стоять на улице, но что делать? А что еще в ваши обязанности входит? Вы наши обязанности входит только опрашивать людей, за какую партию они проголосовали, за какого кандидата. все, ну, естественно, возраст так указывает. Поступила информация о том, что ваши избирательные участки какие-то проблемы со светом. Что вы можете сказать? Ну, это освещение кабинок. Эту проблему я поднимал раньше, до выборов. Но ну, вопрос не решался из-за того, что школа не располагает финансовой возможностью установить фонари, лампочки. Шефов как таковых у нас не было, молокозавод закрыт, не работает. Поэтому обходимся аварийным освещением в виде фонаря ручного. Те, кто не видит, вы выдаете? Кто видит, да. Мы даем фонарь в кабинке, человек подсвечивает, читает списки, ставит свое или Ну, в общем-то, вроде бы как и с этим тоже вопрос мы как-то решили. То холодно на участке, это правда у вас? Да, на участке у нас холодно, школа не отапливается. Вы видите, что все люди одеты, но мы будем <связать> переносить это неудобство. И... А каким образом пытались решить эту проблему? Обращались к то ну, мы думали, должны же были включить отопление. И, ну, честно говоря, было очень много проблем как-то до да, этих. Ну, выборы проходили очень сжатые сроки, и было очень много таких вопросов. Но до этого вопроса, как бы сказать, не дошло. Но все остальное свет и все остальное у вас да, есть. Да, да. Всем необходимым, да, мы обеспечены, да. Обогреваетесь каким образом? Чай? <laughs> Либо так, в одежде сидите? Ну, сидим в одежде, конечно. Люди по очереди меняются, Замена, ну, в смысле, кто-то, кто ходит, того подменяют. Люди, конечно, да. Идут, пьют чай, кофе. Ну, в этом году, ну, как-то из-за того, что все быстро, быстро, в сжатые сроки проводилось, все как бы шло, ну, немножко запозданно. Есть какие-то моменты, которые выпали из нормы? В принципе, как бы нет кроме организации голосования на дому. А в некоторых школах у кого тепла, у кого света, как вы выйдут с комиссией. Тепла здесь у нас нет, потому что в школах не топят, вы знаете, школа на каникулах. Ну, как тепло одеваемся, Скажите, не повлияло ли на работу конкретно вашей комиссии то, что во многих заменились люди буквально за считанные повлияло. дни? Повлияло. Конечно, я скажу, очень, очень сложно работать в таких условиях. Всегда выборы за три месяца проводятся. В этот раз буквально за три недели. Мы буквально вчера только получили выборчие бюллетени, пересчитывали. Вчера целый день комиссия работала и позавчера, получается, у нас было заседание. Ну, ждали, ожидали. Конечно, это... Ну, І чи ні, чоловічески условия в від залі плюс п'ять. Холодно, очень холодно, Всі мерзнуть нічого. будемо працювати. втім, кожен голова комісії звітує про готовність до будь-яких складнощів, аби провести вибори гідно. Голосування є основним і вирішальним етапом виборчого процесу. Воно вимагає великої уваги як від членів комісії, які його проводять, так і від спостерігачів, які контролюють дотримання вимог закону під час його проведення. Працювати будемо і пірахунок голосів пройде прозоро, відкрито, чесно. Коли схлинула перша хвиля активності виборців, окружна комісія озвучила перші проміжкові цифри. Спіски виборців кількість обще 142 – 359. В списках які були на 12 часу проголосували 21 668 виборців. В процентном это 15,22%. Тоді ж стало відомо про перші факти порушень. Серед них голосування на дільниці замість домашнього видача двох бюлетенів переселенцям, недопуск кількох спостерігачів. Куще нікакох, ніяких, ніяких чрезвичайних ситуацій не було. все йде і вирішується в порядку. Ви розумієте, іноді жалобами забрасують гораздо більше, ніж сьогодні. То есть иногда ну, жалобы пишут объективные или субъективные. Надо формулировать так, что ну, нужно долго юристы себя разбираться. Принимать ее, не принимать. То есть вот кому-то не нравится, почему не поставили отдельный стол. Все, с, например, для многомандатников. То есть согласовываются все жалобы с ЦВК. И ЦВК даже по отдельным жалобам приняла, прислала письмо. Дійствоють власна рамкам закону, не так, як то та По обіді кількість голосуючих зменшується. Час тягнеться довго. Спостерігачі додають у перелік порушень і ще кілька десятків звернень. Також з'являється інформація, що на дільниці у будинку культури задбетонмаш помер чоловік. Проблеми із серцем далися взнаки, і реанімаційні дії бригади швидкої врятувати 76-річного мешканця міста вже не змогли. І ще кілька годин голосування і з'являються наступні цифри, які також не додають позитиву. До 16 години у 47-му виборчому окрузі проголосувало 36 тисяч 530 виборців, що складає 25,6% відсотка від загальної кількості. Активність виборців до вечора зовсім падає. У таких умовах до восьмої вечора вийшли на закриття дільниць. Підрахунки у деяких випадках тривали аж до ранку, не дивлячись на нечисленну кількість бюлетенів. Заповнені документи та упаковані бюлетені доставляють до міськвиконкому, де стає зрозуміло, швидко знову не. Вранці 27 жовтня фоє виконкому біля дверей великої зали людно. Голови дільничних виборчих комісій намагаються надати до окружкому підраховані бюлетені та підготовлені протоколи із мокрими печатками. Навколо величезна кількість опломбованих картонних коробок, в яких зберігаються бюлетені. Члени дільничних виборчих комісій декілька годин чекають свої черги, щоб потрапити всередину зала, де тепліше і комфортніше. За дотриманням порядку слідкують правоохоронці.

141, Писались списки с 8 утра. Вот мы уже, учитывая, что мы уже полтора суток на ногах. Это дурдом. Что точно так же было с выдачей бюллетеней. Простояли в пятницу. Какого это получилось? 26 25 25 Целый день с двух часов до 7 вечера. И не выдали нам бюллетени для пересчета. 24-го, да, это? И выдали в 25-го в субботу тоже стояли полтора часа, но в субботу побыстрее дело пошло. Почему в 8 утра? Только открылась полком в 8 утра, да? Ну, там неправильный. Ну, сведения там разнятся. Кто говорил, ночью можно, кто с 6 утра в светлое время суток. Ну, ладно, мы согласны в 6 утра, пусть светлое время суток, пусть не ночью в связи с такой обстановкой. Но все равно. Приехать еще неизвестно, это только мы зайдем часа через два, еще трое суток работать на выборах. А там еще внутри вам придется еще очередь стоять. Конечно, стоит. да. да. Не, ну получается, туда людей запускают, а там по очереди принимают. Принимают 40 какой-то номер, запустили, например, 60. Все уст. Нет, не первый уже. Но раньше такое, такая же была ситуация. Ну, раньше я не ездила сдавать бюллетени. Другие члены ездили. Ну, было лучше, намного. Буквально 2-3 часа и все. И все было порядок. Уже возвращались члены комиссии с результатами, и с хорошими результатами. А тут только три часа мы уже простояли. Неизвестно сколько мы там еще просидим. А потом еще сколько нас будут принимать. До не надеемся, да. Но, Ужасно. Плюс пять в спортзале. Плюс пять. Яценюк обещал включить отопление, никто его так и не включил плюс 5. Спорт Какой у вас участок? 19 школа. Ну, конечно, мы не, не спали. Условия ужасные, нечеловеческие. Просто после такого даже не хочется и работать. Хотя мы такие активные политические граждане. До этого как-то не было такого бардака. Ну, думаем, что, наверное, в связи с тем, что 2-3 недели последние, конечно, раньше три месяца, но все равно надо было хоть как-то продумать. За питание мы вообще молчим. Это да, тоже как бы не мешало бы покормить горячим обедом или там выделить. Да, честно говоря, никогда было и поесть. Людей много, участок большой. В великої зали обстановка менш напружена, хоча вільних місць майже немає. Члени комісії мирно очікують на прийом документів, хтось навіть дрімає. Робота членів окружної комісії ні на хвилину не припиняється. Вони розкривають коробки з бюлетенями, перевіряючи правильність дотримання всієї процедури підрахунку та протоколювання голосів. Виносять отримані дані до електронної бази. Всі споселячі підписались. Всі так, 1392 бюлетені було, 1016 носіли, 1383 на накалів дня, 9 замість перебування проголос... зареєстрували, 6 проголосували, 28 недійсні. І таким чином по кожній дільничній виборчій комісії. З огляду на час, який витрачається на кожну дільницю, опрацювання протоколів триватиме аж до вечора.